Привет, привет! Здесь, скажу, с нами все, да? Ангелина тут кушает. Тут мама у нас с Мироном. Скажи привет! Привет всем, да, скажи? Какое яйцо вкусное. У нас сегодня шикарная погода. Снежок идет. Вышли погулять. Ангелина тут кошечку встретила, да? Вот идет кошечка за тобой. Она кушать, наверное, хочет. Да, киса? Мы с Ангелиной вышли погулять. Вот так хорошо сейчас. Зима такая, на температуру где-то -1, -2. Кругом зима. В общем, красота. Вот, нас сопровождает. Да, нас тут кошечка сопровождает. Да, вот так же быстро, как Ангелина бегает. Да, вы оба быстро бегаете. Так, вот идем гуляем. Куда пойдем? Туда? Пойдем туда, посмотрим, что у нас там. Что там? Речка. Мы с тобой летом, да, любили гулять там на речке? Осторожно, киса тоже боится. Да, потеряла ты мармеладку, но уже все, чуть-чуть. Так вот и... Все, пойдем. С кисей побегать хочешь? Ну побегай с кисей. Все съела? Давай папа сейчас в карман положит, дома выкинем. Ой! Что это тут рухнул? Вот тут с кисой гуляем. Вот вдвоем мы. Втроем практически. Ходим. Топаем, да? Вот. Тут у нас опять падаем. Потому что скользко, да? Что-то тут вороны у нас каркают. У кого 2 лапы? У кисы? 4 лапы у кисы. А у нас ноги и руки. Тоже практически 4 лапы. 2 лапы? Нет, это у нас ножки, есть ручки. Нет, почему? У нас есть и ножки, и ручки. Где-то тут у нас вон вороны летают, каркают. Да, мы идем гуляем. Пойдемте гулять. У нас кис-предводитель такой. Ой, что ты? Ты в гонке играешь с кисой? Вот мы тут идем гуляем. Овраги, канавы. Туда? Мы там живем, да? Там живем? Где мы живем там? Вон там? Не дождем.
Здесь вон тоже люди живут. Здесь тоже люди живут. А киса тут, наверное, с нами гуляет просто. Ей тоже интересно. Ей понравилась Ангелина? Конечно. Да, она играет так с Ангелиной в игрушки. Ну, только ноги длинные, да? Да, а кошки маленькие. Ну, каждые кошки маленькие ножки, да. Вот тут сейчас такая красота. Идем в сторону речки. Сейчас посмотрим, замерзла или не замерзла речка, да? Такой киса. Что она будет? Об Ангелину тереться будет? Да. А мне она будет вот так. Оп-оп-оп. Да. Скажи, киса, скажи привет. Кис, а, кис, скажи привет. Вот так, мяу. Мяу. Скажи мяу, лайк, мяу на наш канал. Вот тут. Там еще на другой вот стороне. Что ты там нашла? Лед. И что там с этим льдом делаешь? Хлопаешь лед? Ой, какой тут лед-то нашла. Покажи. Вот такой лед где-то откопала. Да, конечно, киса сейчас будет кушать лед. Скажи, колбаску мяу давай. Вот, ну киса поиграла со льдом, да? Да. Конечно, она с нами пойдет. Бежит, да, киса? Быстро, киса, бежит. Ты тоже быстро бежишь, да? Вот какие быстрые ты. Киса не споткнулась? Ой-ой-ой. Не знаю, проверь, есть там лед? Нет, наверное, льда. Есть? Нету, да? Вот тут елочки у нас маленькие есть. Растут такие маленькие елочки. Нашла лед. Дочь, ты там осторожненько. Пойдем посмотрим, замерзла речка. У нас тут куча елочек. Так вот. Красивенько. Что такое? Ждем тебя. Конечно, забыли Ангелину. Вот у нас тут речка. Такая речка. А на той стороне у нас деревня. Не знаю точно, как называется. Вот, в общем, вот такой вот вид. В принципе, и из окна тоже очень красиво выглядит.
Тоже будем сейчас потихоньку собираться. Ты куда, киса? Скажи всем пока-пока. Всем пока-пока. Мы гуляли с кисой. Мы потом Вот. все домой. Сейчас домой пойдем. Кис не знает, куда она пойдет. А мы пойдем домой. Всем пока-пока. Всем пока-пока. Мы сейчас пойдем бублизя в лечке еще. Пойдем бублизя.